Всем привет, дорогие друзья! Мы снова в Копенгагене, Краун Плаза, та же гостиница, что была и на прошлом Бласте, но впереди у нас ответственный финальный турнир этого года, Blast World Finals. Ребята прилетели немножко раньше, мы не застали, к сожалению, медиа-день, хотя они нам рассказывали, что там сильно интересного ничего не было. Поэтому мы прилетели уже непосредственно к играм, и сегодня будет первая игра. В 16:30 мы встречаемся с ликвидами, Best of 3. Конечно, хочется пройти до финала самым кратчайшим путем, и на это мы и будем надеяться. В общем, давайте проведем этот день вместе с ребятами. Мы сейчас ждем трансфер, садимся и едем в студию Blast. Этот турнир проходит без зрителей, к сожалению, по разным причинам. Насколько я поняла, в основном организационным. Но, тем не менее, я очень надеюсь, что они сделают красивое венью. Это будет классно смотреться на трансляции. Некая атмосфера все-таки будет присутствовать. Ехать нам минут 20, поэтому давайте поспешим. Ну что, Кирилл, рад вернуться снова в Стокгольм? Стокгольм? А в Копенгагене. Ну и в Копенгаген тоже. Конечно. Конечно. Но в этот раз получше, потому что нет проблем со здоровьем. Вот, и какие-то вообще другие впечатления, ощущения уже от отеля даже самого и от тренировочных дней. Слушай, ну это прекрасно, что ты себя хорошо чувствуешь. Ты уже к концу прошлого турнира начал лучше себя чувствовать. Не было в Москве каких-то ремиссий? Ну, в Москве нет. В Москве я уже пошел как раз по врачам. Вот, и, в принципе, к концу турнира тогда выздоравливал. Но начало турнира, там, тренировочные дни, первые игры было очень сложно. Ну, я рад, что сейчас все хорошо уже. Ну расскажи по поводу, в общем-то, мировых финалов Бласта, без зрителей. Как ты относишься? Чего ожидаешь от этого турнира? Или уже так немножко подустали к концу года? Да, я думаю, все, в принципе, команды подустали, и многие команды были на EM-Винтере, вот, и сразу же после него едут на Blast, то есть там мало что-то можно нового добавить, и, в принципе, силы устают от перелетов, от турниров подряд. По поводу этого турнира, ну, без зрителей, конечно, это обидно, вот, потому что с зрителями всегда прикольней, вот, больше энергии, больше заряда, выхода на сцену, там прикольно, то есть Blast прошлое сделал, но... Хочется закончить год на победе, вот, конечно, потому что доминировали большую часть года, вот, и я думаю, каждая команда хочет выиграть этот турнир, но помимо того, что хочется закончить на победе, хочется себе еще подарок к дню рождения сделать, вот, то есть выиграть финал на следующий день рождения и лететь домой, было бы неплохо. А кого видишь самым сильным конкурентом на турнире, потому что большинство с заменами или с составом, который доживает свое, вот как ты думаешь, против кого в финале поиграете, если выйдете? Ну, честно, не знаю. Посмотрим, как Гамбит проявит себя. Вот, в первом матче с Героик, хоть и Героик заменой, но Кедин, мне кажется, может все равно настраивать свою команду, и они могут достаточно неплохо выступить. Вот, Непы замены, Г2 на грани перемен, Ликвид тоже на грани перемен, Астралис новый состав. Ну, вот Астралис новый состав у них, то есть мотивация. Смотрел, мне кажется, на Винтере их игры, они что на Винтере, да, очень слабо сыграли, на Бласте сыграли неплохо, может быть, зрители, там, родная земля им давала, ну, не знаю, я думаю, вот интервью Зипникс читал, то есть они хотят закончить тоже год на хорошей ноте, чтобы в следующий год перейти уже более мотивированными и так далее, то есть я думаю, вот Астралис такие по майндсету больше всего сейчас хотят показать себя. А вот Ликвид, первый ваш соперник, да, небольшой анализ перед матчем, чего ожидать вообще? Есть ли что вообще от них ожидать тоже на грани ребята разрыва? много, мне кажется, всю свою жизнь вообще играют от индивидуального скилла, вот, очень много. И сейчас они тоже на грани перемен, то есть непонятно, какой состав будет в 2022 году, там может и Шокс прийти, там и всякие Оси, Нитро, там Ликвид уже контракт вроде подписал, говорят, так что непонятно там, ну, я думаю, у них просто... План сыграть последний турнир в году, и, как я говорил, что все хотят его выиграть, так что все могут предоставлять какую-то опасность. Так что будет жестко, да? Потому что многие думают, что наоборот, турнир будет такой на расслабоне. Ну, я лично до турнира себе говорил вообще всем там знакомым своим просто, что типа начало турнира, вот это будет самое главное на этом турнире. Вот, то есть самые первые игры для меня, мне кажется, самые ключевые будут. То есть если выйдем там уже в полуфинал-финал, то будет уже попроще, потому что, ну, много раз это уже проходили в этом году, и как-то уже, когда первые игры выигрываешь, то есть набираешь уверенности, набираешь форму по турниру, да, то есть, мне кажется, вот первые два матча будут ключевыми вообще на турнире. Что это у тебя за цепь? Расскажи. Если ты купил новые аксессуары. Ну да, купил цепочку, у меня раньше была серебряная побольше, сейчас купил золотую. Красиво, красиво. Стиляга. Ну хорошо, мы тогда ждем трансфер и едем на Веню. Надеюсь, там будет клево и интересно, покажем.
Ready, babe? How are you? Yeah, good, mate. You? Мы приехали наконец-то в студию Бласта. Сейчас попытаюсь объяснить, где мы находимся. Значит, ехали мы 18 километров. Это тоже отдаленный от центра район, больше похож на такой промышленный, и в каком-то огромном ангаре они выстроили студию. Прямо сейчас мы находимся на сцене, чуть позже покажем, что здесь еще есть, потому что там, ну, это действительно выглядит необычно. Но сцена, мне кажется, на трансляции будет достаточно ярко тоже выглядеть. Мы здесь видим вот эти фирменные треугольники, все горит, все красиво. Слева-справа команды и посреди кастеры. Думаю, что будет выглядеть эффектно. Конечно, как мы каждый раз повторяем, что хотелось бы со зрителями, но в этот раз не получилось. Наши ребята уже настраиваются. Валера поет, сидит в хорошем настроении, наверное. Да, Валера? В хорошем настроении? Пойдем пообщаемся с Валерой. Я в тилте Валеру предаю. Почему Денис тилт? Ты его расстроил чем-то? Да нет, Он шутит. короче, он расстроен из-за того, что он оставил место в практисе одно рядом с собой. А я, короче, когда я пришел последний настраиваться, и уже девайсы у меня лежали на другом месте. Денис расстроился, что я далеко от него сел. Да какой я не расстроился. Обидел Дениса. Ты же только что сказал, что ты в тилте. Я из-за того, что он предал. Я никого не предавал. Такая драма. Пересел. Пересел. Ну, Валер, Я не пересаживался, меня пересадили. Тиммейта. Хорошо, как тебе это Вэйни? Необычно достаточно, да? Что? Ну, сцена, да, вот Ну, эти сцена кабинки. красиво, да, я никогда не был. А трейлер, в котором вы разыгрываться будете? Или что вы? Я не в курсе. Ты там был. В каком трейлере? Ну, тут этот маленький домик, комната ваша малюсенькая тут. Там, где вы вещи оставили. Не был там еще? Нет. Не, ну как, я был, конечно. Вроде туда заходил. Ну да, был согласен, это называется так. Я просто не знал, как это называется. Ну, я могу ошибаться, на самом деле. Ну да, вообще прикольно, необычно. Да, очень странное какое-то самовление. Интересно, почему они сделали такую тематику. Ну, есть, кстати, елочки. Ну, короче, пойдемте, я вам покажу наш бэкстейдж. Прямо сейчас мы в ожидании мапвета. Кирилл и Андрей уже ждут, в общем-то, начала его. Что будут играть ребята? Подожди, они уже пошли. Vertigo. Like a pass. Pass. Okay, they pick more pass. What side do I? Yes, CT. Last two. Okay, just 2 seconds. What side do I? CT. Can you run the rush? Fine. Okay, last lap and fair. Good luck, guys. Оверпас даст 2 инферно. Видишь, ликвиды такие пикнули оверпас. У них 100% винрейт, конечно. И в прошлый раз команды наши встречались на Катовице. Это февраль был 2021 года. Довольно давно. Очень много поменялось с тех пор. Но оверпас остается у них ходовой картой. Мы ее подтянули. Сейчас это и наша одна из самых сильных карт. Поэтому я думаю, что все закончится нашей победой. Но все равно будем желать удачи парням. Думали они перед второй стадией банов. Хочу потом спросить у них, что обсуждали. Забанили, в общем-то, Мираж в второй стадии. Закручивает. Ярик как будто картошку переворачивает в сковородке. 8-4, да, это все, это total domination, by beat, понял? Жизнь киберспортсмена довольно неожиданная штука, и она преподносит тебе много сюрпризов. Например, в виде разыгровочной комнаты в трейлере. Именно так организаторы Бласта организовали все тут. Мы сейчас находимся в нашем маленьком трейлере, где ребята должны были провести время до игры, но нас сразу отправили на сцену, и поэтому они смогли настраиваться там. Места тут очень мало, буквально, не знаю, меньше, чем любой практик, с которым мы были, но, наверное, для каких-то целей это подходит. Пойдем дальше посмотрим, что здесь еще есть. Сейчас мы находимся в основном холле, не знаю точно, как это назвать. В принципе, это огромный ангар, в который они выстроили разные зоны. И вот эта
лаунж-зона, в которой мы видим диванчики. Кстати, они сделали акцент на такой уютный рождественский вайб. Даже елочка стоит, пока что без подарков. Кстати, кубок находится просто в этой лаунж-зоне. Любой желающий может его потрогать, сфоткаться с ним. Его даже никто не охраняет, поэтому опрометчиво возможно. Всякие снеки нам принесли, есть теннисный стол, ребята уже поиграли. И, в общем-то, вот дорога к сцене непосредственно. Денис попросил меня украсть мандарины. Да я не буду тарелку всю брать. Вы понимаете, они меня заставляют идти на криминал. Что это такое? Мне за это не доплачивают. Много я видела турниров в своей жизни, такого я не видела никогда. Наша кабинка — это, в общем-то, еще один трейлер с гирляндами. И давайте пройдем посмотрим, что там внутри. Наш, в общем-то, логотип. Я не знаю, что это, веранда или что. Тут есть столик, за которым ты можешь посидеть, поработать, я не знаю. Мы проходим, тут Андрей сидит. Стол, плазма, кондиционер даже есть. Ну, то есть, сами понимаете. Это все очень прикольно. Не знаю, зачем конкретно организаторы так сделали, но это даже атмосферно в некой степени. А еще посмотрите. Елочные игрушки с логотипами Blast. Пожалуйста, напишите в инстаграме Blast в комментариях, чтобы мне подарили хотя бы одну как сувенир. Как я ее вести буду, только непонятно. Это зона для интервью. А также здесь проходила маппета, которая, я так понимаю, была в эфире, и мы его тоже подсняли. В общем-то, все стандартно, много места, баннер со спонсорами, свет, камеры. Четко. Вот и все. На самом деле ты можешь получить очень интересный экспириенс, принять для себя решение, смог ли ты бы когда-нибудь путешествовать и жить в доме на колесах. Лично я вряд ли, очень мало места, хотя, возможно, просто есть какие-то варианты более комфортабельные. Короче, интересно устроили все Blast, будет комфортно наблюдать за играми. Ребята начинают уже через полчаса играть, первая карта Overpass, переживаем. Старт турнира, как сказал Кирилл, всегда тяжело, но верим в ребят и желаем удачи. Всем приятного просмотра. Они вообще как монстры любят больше? То и то. I need all the wins, yeah. Ain't no L's, gotta get a no call to quits, yeah. Gotta keep on moving no matter how hard it gets, yeah. Better move out the way, cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out, knocked out. You better move, you might get knocked out, knocked out. You better move, you might get knocked out, knocked out. You better move, you might get knocked out, knocked out. My heart on my sleeve. She on my greed. That's how I get it. Success ain't no giving. Some days I don't eat, I don't sleep. When I'm focused, I'm dangerous. They don't want it when I'm anxious. Ain't no limit till I tank. I'm running on fumes. The opposition don't amaze. The road switching through the pavement. Get your hands out of my bag. I know this because I've been in it. I don't need to brag. I guess that's what happens when you taking care of your business. But some family, you do the math. I'm out of my pocket. Houston, we got a problem. I ain't perfect. Let them watch me elevating. Got them nuts. I'm the pilot in the cockpit. Nose diving in the house. And whoo. Watch how I get ahead. Watch how I get ahead. Watch how I get ahead. Woo. Watch how I set it up, bet you I set it down, watch how I get away. I don't think they really wanna come against the one who got a finger run up in on a grenade. I ain't never been there when you think you compare to my line, but the one about the cage. I need all the wins. Yeah, Houston, we got a problem, I ain't perfect, let them watch me elevating, got them nuts, cause I'm the pilot in the cockpit, nose diving in the house, and whoo. Watch how I get ahead, watch how I get ahead, watch how I get ahead, woo. Watch how I set it up, bet you I set it down, watch how I get away. I don't think they really wanna come against the one who got a finger run up in on a grenade. I ain't never been there when you think you compare to my line, but the one about the cage. I need all the wins, yeah. Ain't no L's, gotta get a no call to quits, yeah. Gotta keep on moving no matter how hard it gets, yeah. Better move out the way, cause I'm coming way hard it hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out, knocked out. You better move, you might get knocked out, knocked out. You better move, you might get knocked out, knocked out. You better move, you might get knocked out, knocked out. Ну, два рота сразу. А помните? Непонятно. В тэшке, перед тэшкой должна быть. Ай! Победили на второе 1-1, а третье Инферно. Да, у него спросил, он забил просто. Ждем победы. В смысле, а как он не знает? Тренер просто подошел, спрашивает, какая карта третья? Пацаны такие растерялись, ну вообще Инферно. А, ну ладно, круто. Он как я понял. Не парится. Shotgun, ready, I made a name for myself.
can't lie, I'm doing well for my age. My dog said they're praying on my downfall. Well, they just choosing the casket, now they souls in the grave. I'm a star right, gotta bark right. I induce pain, I am Luke Kane, makes a Bruce Wayne. I'm a Dark Knight, what you stargaze, got a hard bite. I'm a dog at the leash, better talk right. Bet I do this, not a new kid, been a student. You're a doofus on a real. Ай, давай. Now you know what it do. I'm a 94, baby. And I'm dabbing down on my feet and my ride too clean. Wake up every morning and a lemon in my tea. More of the story is you, and I am me. Just be. Good shit, boy! К сожалению, мы уступили Team Liquid. Надеюсь, мне сейчас удастся поболтать с Андреем, спросить, что, по его мнению, было не так. В общем, обидно. Но ничего страшного, это абсолютно ничего не значит. Не снимайте, я в тилте. Согласен. Мы находимся сейчас в кабинете Андрея Блейда сразу после игры. Ну что, давай немножко хотелось бы, чтобы ты поделился с нами мыслями. Вообще, начнем с мапвета. Вы задумались на второй стадии банов, с Кириллом обсуждали. Это была так игра перед Адраном, или вы действительно задумывались, что же оставить третьей картой? Третью нет, просто чувствовали, что лучше играть Инферно. Кирилл попросил, типа, давайте сыграем Инферно. Они Мираж там ждут и так далее, поэтому мы просто решили играть Инферно. Угу. Хорошо, Оверпас. Понятно, что это лучшая карта команды Liquid, но и наша тоже неплохая, это было видно по последним нашим турнирам. Почему ты думаешь, не пошло? Я думаю, в целом мы играли просто плохо сегодня. И на Инферно, и на Оверпасе. ДС-2 у них в целом слабый. Слишком много ошибок. Они очень давили своими действиями на нас. Угу. И мы не могли им ответить тем же, например, на Оверпасе, на Инферно. Но Инферно нас вообще переигрывали, то есть на банане играли полностью под их диктовку. А это очень плохо. И они пользовались этим. Они такая команда, если ты ей начинаешь побеждать, то намного легче становится играть. Даешь им раунды и доминацию, они чувствуют эту силу, что они могут выиграть матч. Вот, и мы как бы эту нить упустили в какой-то момент. Как думаешь, повлияло то, что, в принципе, Лиге там терять-то нечего, команда доживает свое, и, в общем-то, понятное дело, что она была, наверное, настроена на этот матч чуть более воинственно, чем вы, даже, возможно, уже учитывая, что вы были суперфаворитом. Наверное, повлияло, то есть это зависит уже от, без понятия, какой у них майндсет, ссорятся они, не ссорятся, или просто играют, спорят, не спорят, непонятно. Но, наверное, какой-то однозначно виталити показали, что играет какую-то роль, потому что они выиграли турнир, им нечего терять, они могут где-то рисковать и так далее. Но я не знаю, это такая скользкая тема, потому что даже если ты, например, уже там играешь полуфинал, финал, ты все равно уже хочешь выиграть, и ты в случае каких-то рисков, ошибок начинаешь думать, нет, как-то я слишком рискую, надо типа играть аккуратней. То есть я не могу сказать, что команда играет YOLO, если она почти распалась. Это типа может в каких-то матчах конкретных, но в целом команда все равно в какой-то момент начинает просто быть в турнире, они знают, у них есть свои наработки, они чувствуют там соперника, чувствуют матч, и вот этот ритм, они типа стараются его поддерживать. Хорошо, завтра у нас игра с проигравшим следующей парой, это Героик или Гамбит. Как ты, твой предикт, кто это может быть все-таки? Ну, Героик играет заменой, но в целом команда такая, что Кедин, он очень много координирует, старается давать правильные мидколы. То есть, по сути, команда не показала, типа, что там пятый игрок, попадающий в систему, если просто там он примерно говорит, что делать, четверка может тоже играть и обыгрывать. Это не та сильная команда, она чуть слабая, конечно, но все равно. Но я бы не списывал со счетов, потому что как бы Кедин, то есть даже если брать пятерку, берешь любую карту, то есть пятый игрок вообще может быть люркером, например, да? Вот, и он может вообще типа, просто закрывать зоны, делать там экзит-фраги и так далее. Но в данном случае, типа, у них Ставан играет такую, ключевую роль. Вот это может все-таки быть не в их пользу. Потому что Ставан часто делал важные роли и задачи, и сможет ли Доборов играл уже с Кедином, поэтому он его. То есть интересно, мне кажется, что Гамбит фавориты, но Героик не могут обыграть.
Хорошо, спасибо тебе большое. Отправляемся отдыхать и готовиться к завтрашнему игровому дню. Таким был наш первый игровой день в рамках финалов Бласта. Он пошел, наверное, не по нашему плану, не так, как хотелось бы, но так бывает, ничего страшного, это начало. Будем ждать завтрашний игровой день и надеяться на то, что завтра все будет немножко позитивнее. Спасибо, что посмотрели этот влог. Не забудьте подписаться, написать свой комментарий, поставить колокольчик и поддерживать ребят. Всем спасибо.